Сжимая в руке тяжелый клинок, стойко, упорно, как крепость, защита, иду напролом вдоль всех дорог, бросаясь, по сути, в смертную битву. Не смею жалеть крови врага, ведь это война за доблесть и честь. Отчизне своей я верный слуга и смелый воитель, как оно есть. В солнечный день, в дождь или грозы, какой бы в борьбе ни был эскиз, в форме доспеха против угрозы буду я биться за светлую жизнь. Буду я биться за землю свою, за нищих, за слабых и богачей. А если погибну в этом бою, прошу, не забудьте воли моей. Прошу, не забудьте, как я сражался. Поставьте венок мне на могилу, чтоб я вам с небес улыбался, чтобы вы верили в русскую силу, чтобы вся Русь славой гремела, а русский народ, не прогибаясь, жил, и никто не творил беспредела. Держались друг друга, не сомневаясь. Прошу сохранить верный клинок, который на миг я не опускал, который мне сильно во многом помог, который врага вовек истязал. Прошу я, несите воинский тост, и я там, на небе, выпью за вас. Поднимется Русь до сияющих звезд, и будет об этом везде свой рассказ. Будут об этом сказывать внуки, будут за это гордиться сыны, будут держать у сердца все руки. Больше не будет кровавой войны. Иду я вперед, иду, не сдаваясь, и дальше не сдамся, верьте, клянусь. В пекло стальное рвусь, прорываюсь, лишь бы стояла матушка Русь.